Здравия желаю, уважаемые подписчики и гости на канале. Продолжаем опыты. Сегодня мы, пробуем отличный обогреватель. Видите, маленький, небольших размеров на зиму, галогенный. Потребление на 0. С нулевым потреблением. Вот. Счетчик вот как стоял, вот красная, так и стоит. То есть потребления нет. За счет чего? Применяем выпрямитель 48 вольт. Применяем ШИМ. Вот. Вот на ШИМ, видите? Вот на ШИМ. Сорок 48. Сейчас покажу. Сейчас покажу. Вот делают китаёзы. 48 около 49, как видите. Вот на ШИМ. 48, 49 почти. Зато выход за счет частотника, это ШИМ частотник, выход как видите, больше 52. Где-то 53 вольта выход. То есть встречный ток, благодаря частоте, встречный ток выше. Вот встречный ток отсюда выше. То есть здесь должно быть ниже напряжение, а оно выше. Потому что встречный обратный ток выше. Через ШИМ оно не проходит. Тут стоят транзисторы, видите. Они не пускают в обратную сторону. За счет этого мы вот получаем нагрев. Нагрев раз и освещение 2 на зиму. И у нас ток, видите, не смотрит, вот красное стоит. То есть смотал отсюда вот до сюда. 1/100 ватта смотал, так и стоит уже сколько. Вот он. Не шевелится. Температура. Температура на поверхности. Давайте замерим. На поверхности стекла. Вот делают китайцы, блин. Опять потухло. Давайте даже вовнутрь засунем его. Градусник. Засунем вовнутрь. Сюда. Как долго будет на стекле. Открутим. Вот так и придержим. Придержим пальцем. Вот сюда. По центру поставим. Вот у нас температура. Смотрите. Сорок 43, 45
Да, дождемся до конца. Но видно, что греет нормально. 49, 50, 51, 52, 53, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, в общем, 62, выше 62 градусов. Это уже нормально. Может и дойдет 65 где-то. Просто уже надоело держать. Ну понятно, что и 60 тепло будет. То есть 60-62 градуса температура и выше. При этом, видите, свет дает. Глаза не слепит, как камин. И не потребляет ток. Применяем ШИМ. Вот это, то есть, как мы мерили, выход 50 с лишним, вход 48, а выход 50 с лишним. То есть выход больше. Галоген-то нагревается и дает ток встречный. А это его не пускает. Поэтому на счетчике в это время, когда встречный ток пошел, на счетчике останавливается. И возвращается, вот она так и стоит, как стояла, вот она красная. Эти. То есть дошло отсюда вот, дошло вот до конца и так и стоит. То есть, ребята, можно применять зимой. Компактный, вот видите, небольшой размером. То есть и свет, и тепло. Я думаю, пойдет. И мне вот эту комнату зимой, в зимние вечера будет и освещать, и греть свет. Схема, вот можете сами применить. Прожектор с галогеном, внутри галоген. ШИМ. Регулирует частоту от 0 до 13 тысяч килогерц. Выпрямитель на 48. Вот такая схемка.
Благодарю вас за внимание. Всем, значит, здоровья железного и успехов.